Здравствуйте, уважаемые друзья! Я хотел бы поделиться с вами способом очистки камина. Как всем известно, кто часто им пользуется, что стекло очень быстро становится черным, оно коптится, и поэтому предоставлю вам способ очень простой, очень легкий и, в принципе, дешевый, можно сказать, практически бесплатный, как очистить это стекло. В первую очередь хочу вам показать, что обязательно у нас в камине остается зола. Ее пока не нужно выбрасывать, потому что она в скором времени нам пригодится. Что нам понадобится для этого? Нам понадобится зола, бумага, ну и вода, чтобы эту бумагу смочить. Ну а теперь приступим. Ну и чуть не забыл, конечно, нам еще понадобится перчатка, чтобы наши руки не были черными. И перед началом нашей работы, очистки камина, хочу вам еще показать. На нем здесь можно рисовать. Как я уже и говорил, нам понадобится бумага, перчатка, бумага обязательно смоченная водой и зола. Очень важно, что мы будем очень часто макать в эту золу, чтобы нанести ее на грязное и закопченное стекло. Бумага, смоченная водой и опущенная в пепел, как вы уже видите, мы потом берем и наносим кругообразными движениями это на стекло. Очень важно, очень часто опускать бумагу в пепел, потому что не только вода, а в основном пепел чистит ваше стекло. Кругообразными движениями мы наносим золу, пока полностью все стекло не окажется у нас в этом растворе, можно так сказать. Теперь, конечно, мы выкидываем эту бумагу черную и берем новую, чистую и также смоченную водой. Итак, приступим к очистке. Вся грязь, как мы видим, отошла. Теперь мы берем сухую салфетку бумажную и начинаем вытирать насухо и делать наше стекло чистым. Зажигать снова наш камин и греться. Ну и как вы видите, наш камин чист, прекрасно виден огонь, уже горят дрова, идет тепло, и все прекрасно. И главное, это было экологически чисто, без всяких химических продуктов, химических добавок, которые будут разъедать ваши легкие, вашу кожу, ваши руки. Ну, как говорится, чистота – залог здоровья, порядок прежде всего. Пока!